То есть один из эпитетов даже Псеглава – это сын четырех богов, потому что как бы получается он сын двух божественных пар, и получается, что поскольку муж Дивы все-таки Велес, то получается, что косвенно Псеглав сын и Велеса, и поскольку женой Стрибога является Славуня то, как бы, косвенно и она является его матерью, и, и э, она его, как бы, можно сказать, усыновила. Так что так. Интересно, интересно. Ну, а что, он в войнах там не особо, то есть в Межбожной войне он ни на той, ни на той стороне не был. Так что все хорошо с ним. Что дальше? Ну что, переходим тогда к Индии и уже не требуем. Есть время. А что ты по Индии вообще помнишь? Да, очень мало. Ну что, много разных школ и все они осколочные. Откуда вообще в Индии взяли знания, ты помнишь? Занесли из Ротаи Наши предки. Mm, ну да. Инунии. Ну и дровиды сначала, а потом Маревичи. Да, то есть сначала там жили Негроиды, пришли дровиды. Дровиды смешались с негроидами, дали им знания и так далее и тому подобное. Позднее уже начались волны именно миграции белых для начала это еще с на стратегической общности были выселки и позднее крупное переселение народов времен саагаста и позднее времен великой можебожной войны основание как бы, второй бхараты на территории индии и дальше эпоха раздробленности Получается, что когда индусы разделились с иранцами, вернее, еще чуть, чуть раньше, когда закончилась, закончилась Валыка война, местные правительские династии были обескровлены. И хоть Индра номинально и был хозяином Индии и Ирана, но со временем в Иране власть Индры была практически убрана. Бог Таур убрал его оттуда. И Иран попал в зависимость от Турана, протоцюрского государства Центральной Азии. Кто его убрал? Тур. Кто это? Один из богов. И территория Индии была очень сильно раздроблена. Там была куча мелких княжеств, и началось, начали формироваться поместные религии. Когда, допустим, вот есть какая-то часть черных, смешанных с дровидами, есть какая-то часть аревочей, есть какая-то часть чистых черных, есть какая-то часть аревочей, смешанных с теми или с теми, и еще, если это восток, то иногда еще есть какая-то часть желтых. Вот это все смешивалось, и на одном куске формировался один э, вид индусов. Это могли или просто все население смешаться и потом, допустим, по функциям касты делить, или могли сказать, что высшими, там, допустим, высшим духовенством являются рыбычи и дровиды. Смешанные являются кшатриями и вайшами, и соответственно самые черные являются шудрами. И были и те, и другие варианты, и вот так как бы все это происходило. Позднее дальше, с появлением первых индусских империй, и сильнее при царе ашоке начал с формирования единого индусского пантеона. То есть, когда Индию... Ну вот, Индия раздроблена, там куча мелких государств, и рано или поздно какое-то из этих государств начинает захватывать окружающее. Соответственно, они навязывают отчасти свою версию ведической традиции а отчасти пытаются принять и местную, и иногда создать какую-то компромиссную версию. И поэтому, хоть изначально в Индии были созданы там веды индийские, были ученики Двайнпайна Веса Девы, однако позднее это все уже мифологизировалось, рассыпалось и создавалась куча отдельных религиозных учений. Из-за того, что не хватало мозгов или что? Ну, из-за того, что государственно это рассыпалось все. Из-за того, что проходили столетия, что-то забывалось, кому-то мозгов не хватало, кто-то придумывал какие-то усовершенствования, кто-то откапывал какие-то вообще древние-древние знания, которые еще не успели быть отредактированы в А кто-то еще там чего-то, и туда же за растрицы потом от мусульман сбежали. <laughs> что у тебя? Каша Малаша. В смысле? <смех> <смех> ну да, такая каша там и есть, собственно. Ну да. <laughs> и все это как раз и привело к тому, что куча разных учений, и при этом даже часто нет единого знаменателя. Вот, допустим, у всех авраамических религий единым знаменателем является Тора. Тора вошла как Пятикнижья в Библию, и в несколько переложенной форме данные истории присутствуют в Коране. А там даже единого знаменателя нету. У Тамилов есть свои учения, свои воззрения, которые не опираются на четыре веды Дваньпаяны. Там у других есть свои какие-то данные, все это ну каждый сам себе и каждый сам по себе, короче говоря. Что дальше? А, так все по. Нет, не все. Я тебе вкратце вот это пересказал. Я надеюсь, что ты сейчас задашься вопросом по какому-то конкретному учению индусскому и мы разберем его генезис, потому что далеко не все. Сам как пантеон сложился, это сложная ситуация. Наверное, тоже это расскажу, пока ты с мозгами собираешься. И вот получается, что сначала, когда после Межибожной войны населения было мало, и создавались предпосылки к тому, что вот одна деревня себе живет, и одна деревня может даже не знать, что рядом есть другая. Потому что это рядом, это ну, на достаточно больших территориях, кроме того. Украина в плане природы, она однородная. Да, где-то есть и горы, где-то есть там морской берег, где-то есть реки, однако в основном Украина однородная. Индия очень неоднородная. В Индии, допустим, на юге есть одни климатические зоны, дальше другие, дальше третьи. Есть горные местности, есть низины, и... Все это из древних времен складывало предпосылки к изоляции отдельных местностей. И вот, допустим, в одной местности формируется один пансион, одни взгляды, в другой другие взгляды. Где-то к рубежу 3000 лет назад, то есть 2000 лет, вот так это все тянулось, заново заселение Индии от изолированных деревенек до создания уже более-менее крупных государств. И около трех тысяч лет назад началось заново формирование единого пантеона. То есть изначально как бы в ведах Двайпаяна Вьясадева, создавая индийские веды, он там заложил пантеон. Однако позднее при формировании индуизма уже этот пантеон не использовался формировался новый пантеон. Формировался новый пантеон по признаку популярности и по признаку отказа от копания в истории. То есть, допустим, одни поклоняются Вишну, другие поклоняются Брахме, третьи поклоняются Шиве. Можно было бы покопаться в истории и сказать, это один и тот же, давайте просто как бы это всегда помнить и не глючить. И одни учения так сделали, но а, массово для индусов это не так. Массово для индусов это просто троица высших богов. Дальше был популярный культ Всевышнего, как Солнце Бога, Сурья. А, и его, с одной стороны, Сурья Нараяна, как а, некто, кто даже выше вот этой троицы, а, в других же культах, просто Сурья, это вообще просто один из богов, и чуть ли не слуга Индры. К тому же. Что? Ну, как-то вот... Что попало, творили? А почему, ну? Потому что отошли ответ, потому что начали забывать. Потому что вместо того, чтобы задаться вопросом, разобраться, а как оно было в древности, причем смотри, это все творилось, при том, что там хотя массово творился бред, но стояли храмы, в которых были преемники учения и Ясадевы, которые хранили веды и которые плевать хотели на бред общей массы хрюко-населения, которое рядом сходило с ума и создавало новые пансионы. И просто этому населению не хватило мозгов, чтобы прийти и у брахманов спросить, а как оно по-настоящему. И они очень творческие были. Ну может. И позднее даже формировались как бы новые брахманы, которые там новым каким-то учением что-то там свое уже учили. И формировались новые течения. И там э, тот же Будда. Э, с ним далеко не все так просто. Он родился как царевич. Э, он получил благословение от э, Ганеши. Э, и он должен был там ну, сделать некоторое важное действие, он должен был воссоединить Индию. По матери он был потомком местной царской династии Хастинапура, то есть восходящей еще к легендарным пандавам и кауравам. По отцу он был потомком скифского царя. Потому что к тому времени скифское владычество, владычество скифской династии, оно простиралось далеко в Азию. Официально один из его эпитетов это Сакьямуни. Саки это, ну, в принципе, один, одна из династий, один из подвидов скифов. Муни по-индийски это мыслитель, мудрец. Как? Да? Муни по индийски это мыслитель мудрец А откуда взялся эпитет сакьямуни ну да ну нет я понял но ну, когда он он сам его придумал себе лишь не ну кто-то его так называл и это зафиксировалось как бы это с древних времен там это так есть а, ну получается что он родился и знал все во-первых, он видел, что в простонародье там глюкопотомия идет полным ходом. Но равно с этим он еще был ознакомлен и с скифской ведической традицией, и с индийской ведической традицией. Но он, то есть в нем соединялись болезни и мои, и Ульгины одновременно. Ну, допустим, тот знакомый психиатр, который ко мне иногда приходит пожаловаться, как ему плохо живется, он единственное, какую болезнь у меня нашел, это ну, тот же синдром, который был и у Будды, который, ну что, человек ничего не хочет. Отсутствие желаний по современным психологическим воззрениям это также является неким расстройством. Ну как и вегетарианство форма психоза в принципе. Ну что-то такое. Но однако не совсем так. Это просто организация здравоохранения такое написала про вегетарианство. А относительно того, что отсутствие желаний является расстройством, это в психологической и психиатрической литературе уже достаточно давно написано. Ну и плюс, как бы вот та Ольга, за которую я тебе рассказывал, она вот больна идеей того, чтобы как бы сбежать с этого мира. поскорей. Да, это соединение этого Будда, да. Ибо в этом мире все плохо, и это страдание, и здесь все страдают. И даже приводится история, что Будда там сбежал с дворца, с которого его не выпускали. Потому что его отца предупредили, что если Будда будет видеть страдания, то, ну, вернее, не Будда, а Сидхардха, как его тогда еще звали, что если он будет видеть страдания, то он станет монахом и так далее и тому подобное. Поэтому отец старался его изолировать от страданий, и чтобы Будда только видел радость и там, счастье. Дал ему там и жену такую, которая должна была его наслаждать и так далее и тому подобное. А он, он везде искал, а там не так, а там не так. Сбежал и смотрит, а, вот эта зверюшка умирает, и та зверюшка умирает, а эту зверюшку съедает другая зверюшка, а ту зверюшку убивает охотник, а охотника убивает другая зверюшка, и, и все друг друга убивают, и все плохо, и старость придет. И... Смерть и все, и все. Очень некрасиво. И э, он решил, что нужно с этим бороться. И он решил медитировать, он решил э, изучать и постепенно выработал свою философию. О том, что мир очень плох, боги несправедливы. Ну, хотя он отчасти опирался на ведическое знание допустим, на то, что боги, в принципе, во многих случаях также обусловлены кармой, как и мы, только на другом уровне. И что они не совсем свободны в некоторых своих действиях. Да, это факт. Там дальше то, что мы в круге перерождения и смерти, тоже факт. Но мы в этом круге, пока мы сами хотим быть. А его вот эта идея давайте зависнем в нирване, она ошибочна, потому что там ну чего зависнем и сколько мы там, все равно мы там вечно сидеть не будем, рано или поздно нас обратно сбросят сюда. Поэтому единственный способ это здесь находиться, исполнять свой долг, заслужить и со временем вернуться в духовный мир. Вот у меня вопрос по нирване, что это? Это локья какая-то созданная? Ну, насколько по а, таким общим буддийским представлениям можно это отождествить с а, прослойкой некоторой, которая есть, где в принципе можно существовать в виде а, просто... В общем, где можно там существовать. Так в виде чего-то можно существовать. Да не в виде чего, просто в виде призрака такого. То есть. Там ну, ну, как бы э, сознание, некоторые тонкие тела, вот э, просто там находиться, думать о чем-то. Там, ну, бездействие полное. Да. И а... Так, а, ну, смотри создал это. Смотри, смотри, смотри. Если ты перед этим не развяжешь свою карму... А, то получается да в меру позитивной кармы ты вот там можешь сидеть но потом у тебя ты просто там сидишь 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 позитивная карма расходуется негативная карма из-за того что ты ее не гасишь растет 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 растут проценты и боги говорят пошел обратно. То есть там навечно не засидеть. Так а кто создал эту ну, как бы, Ну, Будда ее просто нашел местность и сказал, чего бы там не поселиться. <сёк> Пустует, можно заселить. Ну да. Есть еще теория, что это он э, к Науи притаскался. Что это же что? Есть теория, что он притаскался к Науи. Науи, ну знаешь. Ну такой... Науи, да, так он. Это, так что они, так это большая разница, они в науи попадают или... Во что? Вот э, э, вопрос в другом. Ну, еще там учений много, еще там философии много. И э, как бы насколько так э, рефераты это дело описывают, то... Это получается вот прослойка, которая вверху находится. Но плюс много данных указывает, что ну, хотя бы астрология некоторых буддистских иерархов указывает на то, что они не вверху шли, а в А вверху это в смысле по сварге? Ну да.